Привет. Есть вот это вот чудо, кашляет и сопит. Ну, сейчас сезон простуд. Я вспомнила вот такую штуку. Я нарвала это веточки малины вместе с малиной. Вот такие вот уже засохшие, сушеная малина и веточки. У меня на огороде они есть. Взяла чашку. Вот я чуть-чуть беру. Буквально одну веточку. Заливаю кипятком. Вот так. Накрываем крышкой. Сейчас я крышку найду. И оставляем так настаиваться. Ну, пока кипяток остынет. А потом просто и добавляйте в воду собачки. И ставьте вторую плошку с этим настоем. Помогает за один день. Мой выпил в течение дня вот такую кружку. И все, больше мы не чихаем. Да, Ник? Мы больше не чихаем. Берите на заметку. Все, доброго, хороших вам прогулок зимних, не болейте. Настойка в помощь. Экологично, эффективно и можно пить самим.